अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। Пятничная проповедь пятого халифа, обетованного Мессии, Хазрата Мирзы Масуда Ахмада, да поможет ему Аллах могучей помощью, прочитанная им 29 января 2010 года в мечети Байтуль-Футух, Лондон, Великобритания. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир рахманир рахим. Хазур говорит, что обетованный Мессия, мир ему, в своей проповеди Откровении сказал: «Всевышний Аллах явил мне в Откровении всякое благословение от Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Благословен тот, кто научил, и благословен тот, кого научили». Этот благородный пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, научил тебя посредством воздействия своей духовности и вложил изобилие милости своего милосердия в сосуд твоего сердца для включения тебя в число своих сподвижников, для того, чтобы Он разделил с тобой свое благословение, и для того, чтобы весть предсказания Всевышнего Аллаха «Ва ахарина минхум» по Его милости и благоволению стала явью. Благодаря этой изобильной милости святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, обетованный Мессия, мир ему, был освящен не только духовно, но ему был дарован также и внешний свет, для того, чтобы люди с чистой душой могли обрести все виды милости этого света. Из-за того, что он был имамом последнего времени, ему был дарован Всевышним Аллахом не только тот свет, который был дарован сподвижником святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, но Всевышний Аллах сделал его очень похожим на его господина и повелителя, святого пророка Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не только внешне, но и красотой деяний. Обетованный Мессия, мир ему, в одном из своих писаний сказал: «Поскольку эта община обетованного Мессии, мир ему, похожа на общину сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то человек, который является имамом этой общины, то есть обетованный Мессия, имеет сходство со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в соответствии с тем, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, описал имама Махди похожим на себя, и поэтому это сходство было необходимо для того, чтобы Господин отражался в его слуге. Сегодня я расскажу некоторые повествования сподвижников обетованного Мессии, мир ему, свидетельствующие о его внешней красоте,
Его свете и Его нравственности. Прежде всего, мы рассмотрим повествование о красоте Его внешности. Хазрат Мирза Башир Ахмад пишет, что доктор Мир Мухаммад Исмаил повествует, красоту внешности обетованного Мессии можно описать одним предложением. Он являл собой высочайший образец мужской красоты. Но это описание будет неполным, если не сказать, что эта человеческая красота являлась отражением его духовного блеска и света. И подобно тому, как он был воздвигнут, являясь отражением духовной красоты и мягкости святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, его внешняя красота отражала собой могущество Бога, и это притягивало к нему сердца смотрящих на него людей. На его лице, отражающем свет, не было проявления высокомерия и надменности. Оно не вызывало страха, напротив, оно являло собой кротость, смиренность и любовь. И все вместе это было удивительное сочетание. Его кожа была цвета пшеницы, высочайшего качества, и она светилась чудесным светом. И этот блеск не был временным. Какие бы беды, несчастья, испытания и судебные тяжбы ему не пришлось пережить, никто никогда не видел его лицо бледным. Это благословенное лицо всегда светилось, словно золото. И никакие беды и несчастья не могли лишить его этого света. Помимо этого блеска и света, его лицо всегда было живым и излучающим улыбку. И люди, видящие это лицо, говорили, что лицо человека, являющегося лжецом и в глубине души знающего, что он лжец, не может иметь признаков радости, счастья и сердечного спокойствия. Человек со скверным нутром не может иметь внешность доброго человека. И свет веры не может сиять на лице человека, совершающего скверные дела. О, как прекрасно он описал красоту обетованного Мессии, мир ему, и его внешний свет. Но этот внешний свет Всевышний Аллах даровал ему только из-за того, что он целиком растворился в любви к своему Господину и Повелителю, святому Пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И в его духовном и физическом свете люди увидели отражение света святого Пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. के जिस्मानी और रूहानी नूर में फना कर चुके थे ताकि आपके नूर में भी नूर मोहम्मदी नजर आए. В одном из своих стихотворений обетованный Мессия, мир ему, на фарси говорит: «Я, безусловно, являюсь наследником избранника Божьего и пророка, и я украшен красотой своего прекрасного друга». В другом его стихотворении на фарси говорится: «Мне даровано владыкой самодостаточным стать зеркалом, отражающим луну Мединой». Это означает, что у него не осталось ничего своего, и он стал воплощением отражения света души и тела Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В поклонении, в обычаях, в нравственности он, взяв в качестве образца своего господина и повелителя, во всем следовал ему. Сам святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, объясняя высоту положения своего любимого Мессии и Махди и искреннего раба Божьего, сказал: «Между мной и Мессией не будет никакого пророка». Это высокое положение, заключающее в том,
что он стал пророком, было даровано ему благодаря тому, что он полностью растворился в любви к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Да, благодаря своей любви он стал внешне и внутренне похожим на святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Да, благодаря своей любви он стал внешне и внутренне похожим на святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Но никто не может быть равным самому совершенным из людей, которым является святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В одном из своих стихотворений второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен Аллах, сказал: «То, что получил ученик, он получил только благодаря учителю. Невозможно представить Ахмада отдельно от Мухаммада. Ни один мусульманин Ахмади, Боже упаси, даже на один миг не может представить себе обетованного Мессии, равным святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в чем время от времени их обвиняют противники Ахмадията. Более того, только мусульмане Ахмади понимают истинную суть света и высоты положения, занимаемого святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Рассказывая об отношении хозяина и слуги, Маулана Гулам Расул Раджики повествует: «Времена обетованного Мессии я видел во сне, что вождь всех пророков, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и обетованный Мессия, и этот искренний раб Божий, мы втроем стоим в одном месте. Благословенное лицо святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сияло подобно солнцу и было направлено на восток. Благословенное лицо обетованного Мессии сияло подобно луне, и оно было направлено в сторону запада, и я стою между этими двумя святыми личностями, и я смотрю на их лица и с радостью и восхищением говорю: «О, насколько мы счастливы, что мы застали время Хазрата Мухаммада, посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и время Хазрата имама Махди». В то время, когда я смотрел на их лица, мне показалось, что благословенное лицо обетованного Мессии освещалось светом благословенного лица святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И на следующий день, ночью, во сне я видел, что я встречался с Хазратом Шейх Сади Ширази, и он говорит мне: «О, насколько счастливы вы, заставшие время имама Махди! Передай ему от меня салам, приветствие мира». В эти дни, рассказывает Маулана Гулам Расул Раджики, я был на своей родине, в Раджики, и в то время община обетованного Мессии еще не называлась Ахмадийской. И когда я утром проснулся, я написал письмо обетованному Мессии, в котором я описал свой сон и передал ему салам, приветствие мира от шейх Сади. Через несколько дней я еще раз увидел во сне шейха Сади, и он был очень рад тому, что я передал его салам. И он вручил в мою руку книгу, сказал, что это подарок. И я увидел на обложке этой книги ее название «Светильник тайн». और मेरे हाथ में किताब देकर फरमाया कि ये बतौर हदिया है। जब मैंने इस रिसाले को देखा तो इस Хазрат Мирза Башир Ахмад, да будет доволен им Аллах, пишет, что женщина по имени Аматур Рахман, дочь покойного Кази Зиауд Дина Сахида, в своем письме написала, что когда до обетованного Мессии дошла весть о смерти Мирзы Фазла Ахмада,
Он был одним из двух сыновей обетованного Мессии от первого брака. Это было время молитвы, Магриб. И, начиная с этого времени и до времени молитвы Иша, обетованный Мессия в задумчивости ходил, и его благословенное лицо излучало свет. В одном из повествований Мияны Бахш-Сахиба повествуется, что обетованный Мессия после молитвы Зухр зашел к себе в дом. И когда мы начали читать молитвы по сунне, обетованный Мессия открыл окно и позвал Хазрата Хакима Нуруддина Сахиба, первого халифа обетованного Мессии, чтобы уточнить у него одну ссылку для своей книги, или хотел спросить что-то. И в это время на его голове не было тюрбана, и у него были длинные волосы. И я не в состоянии описать того, что я видел в то время, но я увидел в окно, что весь его дом наполнен светом его сияющего лица. И когда я думаю об этом сияющем лице, у меня появляются восторженные мысли. И картина этого события до сих пор стоит у меня перед глазами. И после этого обетованный Мессия спросил что-то у первого халифа, и после того, как он вышел, он закрыл за ним дверь. Доктор Башарат Ахмад в своей книге «Великий реформатор», рассказывая о достоинствах обетованного Мессии, мир ему, пишет: «В 1906 году я взял отпуск и поехал в Кадиан, и в один из дней обетованный Мессия чувствовал себя не очень хорошо, и у него болела голова. Но несмотря на это, он пришел в мечеть на молитву Зухр. Я посмотрел на это лицо, на котором было видно, что он испытывает боль, но при этом его лицо излучало настолько яркий свет, что глазам было больно смотреть, и в сердце появилась от этого радость и спокойствие. И до сегодняшнего дня я не могу понять, в чем была причина этого необыкновенного сияния его лица. И это оказало очень сильное воздействие на мое сердце. И на его лице всегда были видны следы святости, и оно излучало потоки духовного света. И кто бы ни посмотрел на это лицо, оно оказывало на него очень сильное воздействие. И даже индусы признавались в этом. Доктор Башарат Ахмад передал, что между Баталой и Кадианом на берегу канала сидел один индуист, торговавший чем-то сладка, и он сказал, что он видел всех проходящих мимо него воинственного и грозного вида людей, которые направлялись к дому обетованного Мессии с угрозами и утверждая, что сегодня они решат проблему с Мирзой Сахибом. Но когда они возвращались оттуда, они восхваляли Мирзу Сахиба. Этот индуист сказал: «Господин Мирза Сахиб был подобен Богу». Таковы свидетельства индуистов. Еще в одном повествовании доктор Башарат Ахмад рассказывает: следы святости и небесного света, который излучало его лицо, не может описать ни одно перо и не может передать ни одна фотография. Когда он через маленькую дверь своего дома входил в мечеть, нам всегда казалось, что к нам входил поток света. Впервые я увидел этого святого Хазрата в 1891 году в Сиалкоте, когда он вышел из дома покойного Хакима Низамуддина и, пройдя через дорогу, зашел в дом, стоящий на противоположной стороне улицы. Мне показалось, что воплощение света прошло перед моими глазами. Его лицо было светее любого святого лица, которое я мог бы себе представить. И мое сердце сразу сказало мне, что это лицо не может быть лицом лжеца, и это лицо великого святого человека. Доктор Башарат Ахмад рассказывает, это было зимой в Кадиане, шел дождь и было очень холодно. В мечети Мубарак, где мы собрались на молитву, было очень темно. Но когда из своего дома в мечеть зашел святой Хазрат, в его руках была горевшая свеча,
и свет этой свечи отражался в его благословенном лице. И тот свет, который я видел в то время на его лице, я нигде никогда не видел. Его лицо сияло подобно солнцу, и мне казалось в лучах этого света, что свеча не горит. Чодри Баракат Алихан Гаршанкари, да будет доволен им Аллах, рассказывает, что через месяц после того, как мой баят был принят, я высказал доктору Мухаммаду Исмаилу пожелание получить благословение баята от руки обетованного Мессии. Но дело в том, что я никогда нигде не был за пределами Гаршанкара и никогда не видел поезда. И спросил, как добраться до Кадиана. Доктор Мухаммад Исмаил сказал: «Доберись до Банга и иди в магазин Мияна Рахматуллы и узнай у него, как доехать до вокзала Багвара, и оттуда поезжай в Баталу. Когда ты приедешь в Баталу, будет уже 10 часов вечера, и поскольку там нет никакого места для ночлега, то оставайся на ночлег на вокзале, и после молитвы фаджр пешком иди до Кадиана по проселочной дороге». Когда я вышел из поезда на вокзале Баталы, то я увидел маленькую мечеть, то решил остаться там на ночлег и утром пойти в Кадиан. И через некоторое время, после того, как я вошел в мечеть, туда зашел один человек и спросил у меня: «Кто ты?» И когда я сказал, что я путник и направляюсь в Кадиан, он, матерясь, гневно сказал, что приходящий в нашу мечеть Мирзаи оскверняет нашу мечеть, и утром мне придется помыть ее. Уходи отсюда сейчас же. Я сказал, что я пришел сюда на ночлег и уйду утром, и он не может меня выгнать из дома Аллаха. И он, побранившись еще какое-то время, ушел. Рано утром я прочитал молитву фаджр и направился в сторону Кадиана. Когда я дошел до мечети Мубарак, я увидел, как в нее входит обетованный Мессия, мир ему, и с моих уст невольно вырвалось, что он является воплощением света. И его лицо было лицом, которое бывает только у искренних и правдивых людей. И это был тот человек, о котором я прочитал в газете «Аль-Хакм» в рубрике «Пречистые слова» Хазрата имама времени. И это была та святая личность, которую я искал. Хазрат Мухаммад Сиддик Сахиб в одном из своих повествований рассказывает: «Мне была оказана честь увидеть пророка Аллаха, Хазрата обетованного Мессии, мир ему, в марте 1903 года, благодаря Маулви Фахруддину Сахибу из Камалпура, который сейчас переселился в Кадиан, в район Даруль-Фазл. Это произошло, когда он взял меня с собой в Кадиан, Даруль-Аман, Дом мира. Мне в то время было 10 лет. И мы, как и другие люди, с большой радостью увидели его после того, как был откинут полог этой воловьей повозки, в котором он ехал. И большим даром Бога было то, что мой баят был принят лично обетованным Мессией вместе с 3-4 людьми. И мы вместе с обетованным Мессией вознесли продолжительную мольбу Богу после этого. И ни один человек не в состоянии описать ту искренность и боль обетованного Мессии, который выражало его лицо и его голос в то время, как он произносил слова баята. Повествует Хазрат Фазл Ахмад Гурджтапури, когда обетованный Мессия, освободившись от судебного разбирательства обвинения, выдвинутого против него Маулви Карамдиной, вернулся в Кадиан и, немного опоздав,
вошел в мечеть на молитву Магриб. Мечеть наполнилась светом, и волны этого света до сих пор стоят перед моими глазами. Хазрат Чодри Али Мухаммад Гондал из одной из деревень севера Саргоды пишет: «За 7 дней до смерти младшего сына обетованного Мессии Мирзы Мубарака Махмада мы поехали в Кадиан вместе с Маулви Гулам Хусейном, отцом Маулви Мухаммад Яр Арифа. С нами было еще 2 человека, имен которых я уже не помню, с целью дать баят обетованному Мессии лично, хотя до этого я уже в письменном виде отправил свой баят». जिनके अब नाम याद नहीं, हम चारों बैत की गरज से कादियान गए। इससे पहले मैंने बदरिया खत बैत की हुई थी। Мы все вчетвером, подойдя к его дому, постучались в дверь. Он открыл дверь и вышел из дома. И рядом с домом стояли 2 кровати, маленькая и большая. И он предложил нам сесть на большую кровать, а сам сел на маленькую кровать. Мы, испытывая страх и глубочайшее уважение к этому святому человеку, хотели сесть на землю, но он еще раз сказал нам: «Садитесь на кровать и не бойтесь». И после этого мы были вынуждены сесть на кровать. И после этого нам стало ясно, насколько высокой была его нравственность и какое большое сердце он имеет. И поскольку я был самым младшим, я сел на край кровати, а Маулви Гулам Хусейн, который был отцом Маулви Мухаммад Яр Арифа, у которого была красивая черная блестящая борода, какие бывают у мул, сидел прямо напротив обетованного Мессии. И я думал, что обетованный Мессия окажет ему честь быть первым, но случилось противоположное моим мыслям. Он прикоснулся своей рукой милосердия и любви к моей руке, и потом, возложив на мою руку руки остальных, он принял у нас баят, обет верности. И в то время, когда его рука коснулась моей руки, мне показалось, что меня словно поразило электрическим током. И я подумал, что сегодня в мире нет человека, обладающего таким величием и достоинством, какими он обладал. В это время мы дали ему обет верности, считая его пророком. И из этого случая стало ясно, что он не только относился с уважением к старшим, но он также относился с любовью и нежностью к младшим. После его смерти несколько человек отошли от Ахмадията, впав в заблуждение, но я, несмотря на то, что я был неграмотным человеком, благодаря милости Всевышнего Аллаха и тому воздействию, которое оказывал на меня Ахмадият, сказал себе: даже если весь мир оставит Ахмадият, то я никогда не оставлю его. Хазрат Низамуддин, который был начальником почтового отделения в Намипуре, повествует: «Однажды я настолько сильно болел, что был близок к смерти. Я потерял сознание и, очнувшись, увидел, что пришел обетованный Мессия, и вся моя комната наполнилась светом. Он подошел к шкафу, в котором стояло много пузырьков с лекарствами. Он открыл этот шкаф, достал из него один из пузырьков, закрыв рукой его название, и сказал мне: «Примите 20 капель этого лекарства». И после того, как я выпил, Всевышний Аллах сразу даровал мне здоровье». Хазрат Саид Мир Инаят Али Шах из Лудзияны повествует, что для приема обетованного Мессии было принято решение предоставить дом его родственника Амира Али Шаха. И они хотели, чтобы хозяин вынес из своего дома ковры и диваны, чтобы не жалеть об испачканных вещах, потому что на встречу с обетованным Мессией, собрание, угодное Аллаху, придут самые разные люди, в том числе самые бедные. Но хозяин дома сказал: «Будет лучше, чтобы наши ковры, наши диваны и наши подушки получили благословение от этого благородного человека. Это будет большой радостью для нас».
के मुख्तार ने बतलाया कि हमारे कालीन गाँव तकिए एक बुजुर्ग इंसान के कदमों से बरकत हासिल करेंगे। इसमें हमारी खुशी है। चुनांचे हस्बे तहरीर जब हजूर लुधियाना के लिए После того, как обетованный Мессия выехал из Кадьяна в Лудзияну, в Лудзияне на платформе и вокруг вокзала собралась большая толпа людей. Но никто, кроме Амира Аббаса Али-Шаха, не видел до этого обетованного Мессию. И я, рассказывает повествующий, стоял у центрального входа вокзала, рядом с контролером. И когда поезд прибыл, Амир начал искать его в вагонах поезда. Но обетованный Мессия неожиданно вышел из первых вагонов и подошел к центральной двери вокзала. И с ним было еще 3 человека. И хотя я никого из них не знал, но когда я, глядя на лица пассажиров, увидел простое и светящее лицо, у меня сразу возникла мысль, что это никто иной, как обетованный Мессия, и я пожал его руки и поцеловал их. Этими 3 сопровождающими его людьми были Маулви Джан Мухаммад Сахиб, отец Миана Бага, покойный Хазиф Хамид Али и Лалла Малава Маль. Еще в одном повествовании Миян Фиросуддин Сахиб, отец Мияна Гулабаддина, да будет доволен им Аллах, рассказывает, что когда обетованный Мессия объявил, что он является обетованным Мессией, то спустя некоторое время мой дедушка дал ему обет верности, и он сказал всей своей семье, что знаком с этим человеком еще с того времени, как он работал в Сиалкоте, и этот человек не может быть лжецом, и мы все должны дать ему обет верности. И таким образом, вся наша семья дала ему обет верности в 1892 году. В следующем повествовании доктор Абдуль-Маджид хан, сын Кудратуллы хана Мухаджир Шах Джаханпури, рассказывает: однажды летом, в 1 час дня, обетованный Мессия спустился с крыши своего дома и пошел куда-то, и я потихоньку пошел за ним следом, чтобы узнать, куда он идет в этот дневной зной. И когда мы дошли до платанов, места, где теперь во время джалс собираются женщины, он резко обернулся и сказал: «Не следи за мной». И я остался у этих деревьев. Он пошел дальше, и на расстоянии 500 метров от меня сел в тени небольшого дерева. Он просидел там примерно 10 минут, и поскольку он находился от меня на значительном расстоянии, я не видел, что он там делал. Молился или делал что-то другое. Но поскольку обетованный Мессия сказал мне возвращаться домой, то я вернулся домой и рассказал обо всем своей маме. И после этого зазвучал азан на молитву Зухур, и обетованный Мессия тоже вернулся, и его лицо было сияющим. Несомненно, что обетованный Мессия получил какую-то радостную весть от Аллаха. Маулви Фазл Иляхи из Кадьяна повествует: однажды после молитвы Магриб обетованный Мессия сидел, и его лицо было направлено в сторону востока, и это было в 15-й или 16-й день лунного месяца. Когда в темноте взошла луна, я сидел по направлению к западу, то есть напротив обетованного Мессии, и я видел, что благословенное лицо обетованного Мессии, мир ему, излучало лучи света, и они соприкоснулись с лучами, исходящими от луны. Второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, рассказывает, что когда обетованный Мессия приехал в 1904 году в Лахор, чтобы выступить на каком-то собрании, на этом собрании, во время его выступлений, присутствовал один юрист, не Ахмади, по имени шейх Рахматулла, который рассказал, что во время выступления обетованного Мессии из его головы поднялся к небу столб света, и он сказал своему другу, который сидел рядом с ним: «Посмотри, что это такое?» Он посмотрел и сразу сказал, что это столб света, который вышел из головы Мирзы Сахиба и дошел до неба.
И это событие оказало такое сильное действие на шейха Рахматуллу, что он в этот же день дал обет верности обетованному Мессии. Хазрат Миян Гулам Мухаммад Араи из Гурдаспура повествует, что он дал обет верности в 1907 году, и после этого он постоянно читал пятничную молитву с обетованным Мессией до тех пор, пока он не уехал в Лахор и там умер. И противники Ахмадията начали распространять ложные слухи о том, что Ахмадият уже умер, и лицо обетованного Мессии после смерти, Боже упаси, стало черным. При жизни обетованного Мессии, когда он приезжал в Кадиан, он всегда брал с собой двух своих сыновей, Ибрагима и Джана Мухаммада. И когда он говорил им, что это обетованный Мессия, они с любовью прислонялись к его ногам, и ему нравилось, когда дети это делали. И когда после его смерти он вместе со своими сыновьями и другими членами общины приехали в Кадиан, он показал своим сыновьям его лицо и сам посмотрел на него. И после этого они снова и снова просили его показать им его лицо, и со слезами на глазах сказали: «Раньше мы прислонялись к его ногам, а кому будем прислоняться теперь?» Итак, я показал им лицо обетованного Мессии, мир ему, 4 раза, и мы нашли лицо обетованного Мессии, мир ему, таким же сияющим, как и лицо посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, описание которого мы находим в книгах. Ни до, ни после мы не видели лица, похожего на этом. Он был словно отражением посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. Это означает, что те слухи, которые распространяли враги Ахмадията о том, что его лицо после смерти стало черным, являлось ложным, и подобно тому, как благословенное лицо святого пророка, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, согласно повествованиям излучало свет, лицо обетованного Мессии также излучало свет, потому что он был его отражением. Затем мы дали обет верности первому халифу обетованного Мессии Хазрата Хакиму Малви Нуруддину, да будет доволен им Аллах. Потом мы похоронили обетованного Мессии, мир ему, своими руками и вернулись домой. Потом мы начали проповедовать Ахмадият, рассказывая о чудесных событиях из жизни обетованного Мессии. Я рассказал только о нескольких событиях из жизни обетованного Мессии, мир ему, которые я взял из книги воспоминаний сподвижников обетованного Мессии. А вообще-то таких событий было очень много, и когда в будущем появится возможность, я расскажу о них. А теперь я расскажу такие повествования, которые свидетельствуют о высоком уровне духовности и том высоком духовном положении, который занимают сподвижники обетованного Мессии, благодаря его свету, которым они были освящены. Во время выборов второго халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, некоторые, склонившиеся к мирскому, люди отошли от общины, но большинство людей, благодаря Всевышнему Аллаху, были защищены от этого. В это время испытаний некоторые люди отошли от общины, а некоторых Аллах вовремя наставил и спас их. Малви Гулам Расул Раджики повествует, что однажды, когда он сидел в Ахмадийской мечети в Пешаваре, рядом с ним сидел амир Ахмадийской общины в Пешаваре Миян Шамсуддин, и в это время он впал в состояние, близкое к тому, чтобы получать откровение, и увидел, что пришел второй халиф обетованного Мессии, и он видел его сердце, в котором сияло много солнц, и их сияние и свет озарили их. И свет моего сердца, повествует он, в сравнении со светом его сердца было подобно свету одной лампы. Эти люди были с чистой душой и очень богобоязненные, потому что, несмотря на то, что они сразу дали обет верности второму халифу обетованного Мессии, Всевышний Аллах сразу не спасает им такие видения, чтобы упрочить их веру. Сохни хан из Хушарпура повествует: «Теперь я расскажу о подтверждении истинности второго халифа обетованного Мессии,
которое оказало на меня сильное действие и стало ясным для меня. Во время смуты Ахрара и смуты Миссери я начал молиться Всевышнему Аллаху, чтобы Он уберег честь и уважение моего наставника, потому что он является сыном моего Мессии. И я очень сильно молился и много раз читал Дуруд Шариф, суру Аль-Фатиха, и продолжал молиться до тех пор, пока я не уснул. И во сне я увидел, как ко мне пришел один человек и сказал, что в одну деревню пришли муалви и заявили, что они вырвут с корнем Ахмадият. И в этом сне я вместе с двумя мусульманами Ахмади, Баракат Али и Фатих Али, направился в эту деревню. И когда мы дошли до деревни Пиндорикар, настало время молитвы Аср, и я возглавил молитву, и к нам присоединились еще Хердхан и Гулам Гос. Они были мусульмане Ахмади из Пуглана. И когда я посмотрел на небо, я увидел там две луны. Одна из них была большой, сияющей, а вторая квадратной формы и темной, без света. И когда я смотрел на нее, она тоже начала светиться и стала светить подобно первой луне. И я начал молиться о том, чтобы они светили одинаково. И в это время я услышал голос. Это первая луна. Это Мирза Сахиб, то есть обетованный Мессия. А вторая луна, которая только что начала светиться, это Мирза Башируддин Махмуд Ахмад, второй халиф обетованного Мессии. Второй халиф обетованного Мессии являлся тем обетованным сыном обетованного Мессии, о котором было очень большое количество предсказаний еще до его рождения, и одно из них, наиболее известное предсказание, названное предсказанием об обетованном реформаторе, знает почти каждый мусульманин Ахмади. В период его халифата, несмотря на очень неблагоприятные обстоятельства, были сделаны большие дела в области проповедования ислама и распространения света Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В это время было много смут, и в наше время иногда возникают смуты, которые связаны с приходом обетованного реформатора. Иногда в общине появляется психически ненормальный человек, который начинает утверждать, что он является обетованным реформатором. Это несчастные, психически больные люди. Но опасность представляют те люди, которые, будучи членами общины, подстрекают этих больных людей и поддерживают эту смуту, и они, безусловно, являются лицемерами. И среди них есть такие, которые выходят из общины и поддерживают этих больных людей, чтобы создать раскол в общине. Что касается обетованного реформатора, то в предсказаниях существуют такие убедительные и ясные его описания, что только ненормальный человек не может понять их. Маулви Гулам Расуль Раджаки повествует: «Однажды я написал второму халифу обетованного Мессии о том, что благодаря тому, что я дал обет верности обетованному Мессии, мне было даровано очищение разума, а теперь, если благодаря вам я получу очищение сердца и обрету ваш свет, то мое сердце тоже настанет освященным светом, как и мой разум, то есть во мне появится свет, который дарует мне Всевышний Аллах посредством вас». Через некоторое время после этого второй халиф обетованного Мессии во время собрания молодежной общины, наставляя их, сказал, чтобы они после обязательной молитвы читали 12 раз молитву «Субханаллахи ва бихамдихи», «Субханаллахиль Азим» и 12 раз «Дуруд Шариф». И хотя эти слова были обращены к молодежи, я с этого дня начал регулярно следовать его наставлению. И я получил от этого много пользы, самой большой из которых было очищение моего сердца. И я начал ощущать в своей душе чудесный свет, и подобно тому, как глаза ощущают свет солнца и свет луны, мое сердце
во время молитвы светится подобно электрической лампе, а иногда подобно газовому светильнику, а иногда я ощущаю, что вся моя сущность с головы до пят освещена светом изнутри. И когда я имею возможность читать молитву, которую возглавляет второй халиф обетованного Мессии, или кто-то из подвижников обетованного Мессии, или когда они читают священный Коран, то я ощущаю, что каждое слово священного Корана излучает лучи света, которые воздействуют на мое сердце. И в это время я ощущаю удивительное и приносящее радость чувство. О молитве «Субхан Аллахи ва бихамдихи», «Субхан Аллахи лазим», «Свят Аллах с хвалой Его», «Свят Аллах Великий» рассказывается в одном из хадисов. Два выражения легки в выражении, но тяжелы по своей значимости и любимы Всемилостливым. Свет Аллаха с хвалой Его, свет Аллах Великий. Обетованный Мессия, мир ему, в одном из откровений получил слова молитвы, которая содержала в себе мольбу «Свят Аллах с хвалой Его, свят Аллах Великий». «О Аллах, восславь святого пророка и его общину», и включает в себя также и Дуруд Шариф, который мы всегда читаем и должны продолжать читать. В список молитв в связи со столетним юбилеем Ахмадийского халифата входит и эта мольба. Надо продолжать их читать, потому что Дуруд Шариф и эта молитва, прославления и восхваления Всевышнего Аллаха необходимы для очищения сердец и обретения любви Всевышнего Аллаха. ये तो हम पढ़ते हैं और इसको पढ़ते रहना चाहिए। जोबली की दुआओं में जो मैंने शामिल करवाई थी दुआएं, उसमें एक रूट ये भी था, इसको बंद नहीं होना चाहिए, जारी रहना चाहिए हमेशा। क्योंकि दूर शरीफ और ये दुआ जो है अल्लाह ताला की तहमीद और तस्बीह जो है, И особенно в это время, которое является временем многочисленных игр и забав, мы очень нуждаемся в этих молитвах, чтобы мы оставались продолжающими миссию обетованного Мессии, мир ему. И это возможно только в том случае, если наши сердца будут освещены этим светом, и благодаря этому мы сможем стать способными принять милости Всевышнего Аллаха. Мы должны также украшать свои жизни Дуруд Шарифом, призываниями благословений на святого пророка и поклонениями Богу. А сейчас я расскажу о том, как Всевышний Аллах сообщает мне Ахмади, о том, что мусульмане Ахмади, благодаря своей вере в обетованного Мессии, обрели свет Аллаха. Но, несмотря на это, некоторые несчастные остаются лишенными милостями этого света. Хазрат Маулана Гулам Разул Раджаки говорит: «Мой двоюродный брат Миян Гулам Ахмад, который имел недвижимость в округе Гуджарат, попросил меня об одном деле, связанном с написанием письма, и я поехал с ним в деревню Лангах. Было лето, и я, спасаясь от жары, большую часть дня проводил в кладовке. И однажды я, как обычно, отдыхал в этой комнате и услышал, что мама Миян Гулам Ахмада и его тетя разговаривают между собой и говорят, что им очень жалко этого Расула, потому что его поминают плохими словами во всех деревнях и в каждом доме. И он, став Мирзаи, опозорил весь их род. И мой брат, который в это время спал в соседней комнате, услышал эти слова, и, проснувшись, он сказал: «Что за чепуху вы говорите? Я только что видел во сне, что на Гулама Расула с неба спускается свет, который окружает его с 4 сторон. Может быть, человек
которого вы считаете плохим, в глазах Аллаха не является плохим. В это время я вышел из кладовки и стал проповедовать им ахмадийское понимание ислама, но это ничем не помогло им. Более того, Гулам Ахмад, которому Всевышний Аллах предоставил убедительный аргумент, стал таким противником мне и Ахмадияту, что он всегда ругал меня последними словами и приглашал мул, чтобы они опровергли Ахмадият, и он всегда старался опозорить меня. Но в конце концов, мой благородный повелитель оказал мне помощь и поддержку и поразил наказанием чумы город Раджаки. Имян Гулам Ахмад и его сотоварищи погибли от нее. Обетованный Мессия, мир ему, говорит: «Всегда помните, что наша вера заключается в том, что мы верим в то, что свет Бога не может отражаться ни в одном человеке без того, чтобы этот свет не нисходил с неба. Истина заключается в том, что милость всегда нисходит с неба до тех пор, пока сам Бог не проявляет этого света для ищущего этого света человека. Скорость его движения к Богу бывает подобна скорости движения насекомого. Так и должно быть, потому что он бывает удержан разного рода мраками тьмы и трудностями пути. Но когда он бывает озарен светом Аллаха, его сердце и разум освещаются этим светом, и он, будучи освещенным этим светом, начинает двигаться к Богу со скоростью света. Так что свет Аллаха нисходит от Всевышнего Аллаха, и им бывает озарен тот, кого Он любит. Дай нам, Всевышний Аллах, по Своей милости того света, который является Твоим истинным светом, и который можно обрести благодаря любви к любимым Тобой. И способы получения этому света, получив свет Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, нам научил имам времени. Мы всегда должны быть ищущими этот свет, отстраняясь от суетных вещей этого мира, и мы должны стать в числе тех людей, которые всегда молятся: «О Владыка наш, заверши для нас свет наш и прости нас. Поистину, Ты над всякой вещью властен». Сура Ат-Тахрик, аят 9. Пусть Всевышний Аллах явит нам знаки принятия наших молитв и сделает так, чтобы этот свет, будучи вечным, сопровождал нас и в будущей жизни. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.
ما كان